Доброго времени суток, дорогие друзья. Hyundai i40. Устранение стука в электроусилителе. У меня был стук, раздражающий стук. В салоне слышно было. Полазил в интернете, посмотрел. Там нужно, пружинка стоит под этим болтом. Вот болт. Это на шестигранник. Снимаете, там пружинка. Вот эта пружинка стоит там, которая стояла, но она уже слабая. Купил в магазине это ремкомплект для колодок на Ниву. Но одну я пружину уже поставил, отрезал этим размером, отрезал и поставил. И стук у меня ушел. Снимать особо разбирать не надо. Подушку я не снял. Снял вот эту обшивку и нижнюю обшивку. Снял, и можно снять, раскрутить болт и поменять пружину. Так что всем удачи.